Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас мы с вами находимся в большой гостиной. Здесь когда-то проходили различные музыкальные вечера, танцевальные вечера, устраивались балы-маскарады. Главным украшением комнаты являлся камин. Вообще камин уникальный. Уникальность его заключается в том, что плиты, которыми он облицован, были сняты с одного из дворцов города Помпеи. В 79 году погиб этот город, засыпанный пеплом при извержении вулкана Везувий. Облицовочные панели были найдены при раскопках, выставлялись на аукцион, за немалые деньги были приобретены Шереметьевыми и уже впоследствии из Италии были привезены в Юрино. Но выглядел этот камин в то время совсем не так, как он выглядит сейчас. Камин украшали две статуи. Слева Атлант, справа Кариатида. Статуи поддерживали верхнюю панель камина. И облицовочные панели, и статуи были привезены Шереметьевыми из Италии. Нет абсолютно никакого сомнения, что они когда-то украшали один из дворцов города Помпеи. Об этом есть соответствующие документы. Ценность их неизмерима. Вероятно, поэтому советские чиновники от культуры решили вывести их в Нижний. Статуи были безжалостно выломаны из камина. При таком демонтаже скульптурные фигуры, скорее всего, поломались, материал довольно-таки хрупкий, и дальнейшая их судьба нам, к сожалению, неизвестна. На пустующие места были поставлены 4 блока, но работа была выполнена топорно и нарушена ориентация рисунков. Они стоят на боку. Конечно же, такой небрежности в оформлении никогда бы не допустили Шереметьевы. Для строительства своего дома они выбирали только самые лучшие материалы, приглашали только самых лучших мастеров. И зеленой краской камин выкрашен не был, а сделано это было во времена дома отдыха в советские годы.